В американском лейт-найт-шоу слегка постебались над Хиллари Клинтон. Местный Ургант Джимми Фэллон, памятуя о пневмонии политика, надел медицинскую маску. Ну, так, на всякий случай. Она только зашла, поздоровалась, после чего увидела Фэллона в маске. В итоге Клинтон осталось только как следует посмеяться над собой. Кстати, в тот же день, выступая перед избирателями, Клинтон завершила речь под песню «I feel good». «Я чувствую себя прекрасно». Клинтон пытается повернуть время вспять и замять скандал, связанный с ее здоровьем. Напомню, плохо ей стало 11 сентября на памятной церемонии. Тогда охранники еле спасли ситуацию. Клинтон чуть не попала под машину. Вот только злая ирония в том, что исполнитель бессмертного хита «Feel Good», «У меня все хорошо», сам скончался от пневмонии. Кстати, ведущий, который смеялся над Клинтон, был куда добрее, кажется, к Дональду Трампу. Накануне республиканцу, пришедшему на эфир, пришлось позволить взъерошить свои волосы, чтобы доказать отсутствие парика. Что интересно, астрологи предсказывают политикам разную судьбу. Так, например, Трамп был рожден для больших свершений бизнеса. Он появился на свет в день лунного затмения. Кстати, 16 сентября Луна тоже скрывалась. Так что, быть может, ваш ребенок станет большим человеком. А вот Клинтон звезды предсказывают тихую старость у плиты. Была первой леди, лучше бы ею, видимо, и осталось, утверждают звездочеты. Кстати, однажды Клинтон сыграла в шоу бармена и отлично справилась с задачей. Программа называется «Saturday Night Live».